제일로 주다 Суду дійшло клопотання від експерта Цуркана, в якому він просить витворити виконавчу комітету міської ради області та надати для дослідження експертно технічну документацію, зокрема план земельної ділянки площою 910 квадратних метрів і зазначенням і розмірів з, розміру з меж та даних щодо прив'язки їх поворотних точок до стін будівлі чи пунктів державної геодезичної мережі. Суд відомий впровадження для розмірів цього питання, прошу представник позивчання. Стрелка по катану инспектора. Я не запрячу. Ну не запрячешь ты. У вас не максимум плана? Ну, у нас у не максимум плана. Так. Коленка. Ваша двинка стрелка по катану инспектора. Это одно за... зауважение. А второе. Вот я получила две повестки. Учила я две повестки, чтобы я Бог не сбежала, один раз и второй раз. Я на суд явилась, потому что повестки есть. Тут написано, явиться в Измаильский гор районный суд. Что такое Измаильский гор районный суд? Измаильский гор районный суд, я думаю, что это что-то не то, что я ошибаюсь. Сколько лет не может это быть? Можно я сяду? Согласно ну, процедуре 162 Ну, с самым здоровьем может устоять. Да. да. Что такое Измаильский мискорайонный суд? Общая информация, где он находится, это понятно, самое интересное. Виды деятельности. Компания Измаильский мискорайонный суд Одесской области осуществляет следующие виды деятельности. Деялись в сфере юстиции по судья. Не написано, что здесь <coughs>, бандитизмом можно заниматься, что здесь можно заниматься рейдерством, что здесь можно брать заказы у одной стороны, потом выносить заведомо правосудное решение при помощи ворсовета, там, Горисполкома, юристов и всех остальных. Здесь этого не написано. Здесь написано я несу сфере там правосудие». Форма финансирования бюджет. Не адвокатики с конвертиком, чем больше принес, тем больше получили судьи. Нет, бюджет, из бюджета. Это значит, из моих налогов, тех, что работаю я, мои родители, мои дети вся моя семья и платят в бюджет деньги, вот судьи финансируются. Конвертики здесь не указано. Что такое правосудие? Или что-то я, я не понимаю. Может, это потому, у нас как суть его А почему я седьмой год не могу ничего понять? суд видимо, для до попытания эксперта сурка. Значит, То вы же. знаете, суд знает, наверное, что такое правосудие. Я надеюсь, что знает. Так, по, по, по поводу суркам так, делаем. Вы еще не спросили, даю ли я отвод секретарю. У меня еще есть зауважение по поводу секретаря. Она ведет судебный журнал и подделывает факты. И при том конкретные факты. То, что касается э, цурка. Так, употание вот, по поводу цурка. Я его изучила. Когда я его подавала, это клопотание про это доследжение. Я была с температурой под 40, все это знают, у меня есть запись, у меня есть запись врача, у меня было состояние под воспаление легких, и я, можно подумать, что-то там соображала. Но в журнале судебных заседаний вот написано, что я еще точно такой же вопрос задала в госсовет чтобы они предоставили документы, что такое участок 71 по улице Батутина. Потому что это горсовет этим занимается, он, попросту говоря, хозяин земли, он должен это думать. И юристы в горсовете для того, чтобы знать это все и делать так, как положено, а не через суды какие-то там свои дела прокручивать. По поводу этого хлопотания. Его можно было и не заказывать, потому что точно такие же вопросы вы задали, вот у меня написано, в судебное заседание, но вы знаете, горсовет, у горсовет точно такие же должен был дать ответы. Я не вижу, есть они или нет, у меня лично их нет. Возможно, горсовет их и не принес. Согласно статье 27, можно задать вопрос горсовету. Ну, у нас ваша думка с приводу всего хлопотания. Хорошо. С приводу всего хлопотания. Тут написано, вы тоже все знаете, что никто не имеет права общаться с э, тихаря, с э, Сурканом, с любым экспертом. Я к нему приходила, приносила документы, потому что нужно было записано буквально, чтобы предоставить все документы. Те, которые есть, я его принесла. Те, которые 910 метров, документов никаких нет. Ни у Горсовета, я так поняла, ни у тем более у эксперта быть не может. Вот. И выходит из выклада на, на представила статьи 53, я так это прочитала вот это вот. Э, про, э, Цуркан просит вытребовать у комитета Висской Рады и рад, это для дослідження экспертов технічної документацию, ділянки площади 910 метров. А почему это, это горсовет, тот, что просит Цуркан, не может сразу суду предоставить те же самые документы? Он прекрасно это может я уже убедилась в суде, когда рассматривала в суде парня, делала 89, 12. А она действительно его рассматривала. Я подала клопотание, и она ухвалила клопотание третьей особой. Я тогда была э, вытребована из Маринской миски ранее Одесской области, належным чином заверенный поп, не достиг доступ к <клух> документам. Всю документацию с приватизацией земельной делянки расширенной за адресу Одесской области. Вместо из моего, пути Путина 71. У, ЗМИ, у Путин, на и так дальше могла это сделать Бальчик, мог тогда сделать горсовет может это сделать и сейчас а почему вот это вот <coughs> так, извините минуточку. почему это Цуркан захотел так у меня такое мнение или он хотел еще раз показать что таких документов нет которые я запросила 910 метров 52 и каким-то образом он предоставят эти документы суду. Для чего это не делается, не знаю почему, потому что я, во-первых, не оплачивала эту экспертизу, если он потом хочет на этом подработать после того, зря он ошибается, это раз. Во-вторых, почему он пятый, который у нас уже экспертиза это будет по счету, он что, значит, получается, некачественно сделал те остальные экспертизы? Раз он некачественно сделал, значит, я ему уже не доверяю. Все, значит, он не профессионал, раз он запрашивает такие вот вопросы. И статья 53, он ссылается. Открываем статью 53, пункт. Эксперт не имеет права по собственной инициативе собирать материалы для проведения экспертизы. Пункт пятый. Ну, тут общаться с лицами, участвующими в деле, а также другими участниками гражданского процесса, за исключением действий, связанных с проведением экспертизы. Действия, связанные с проведением экспертизы, я считаю, это я пришла к нему, сказала, что оплачивать не буду, потому что он все равно этого не сделает. Вот. И я это ему сказала в конце февраля, но почему-то целый месяц он хлопотание не писал в суд. У меня сложилось такое мнение, так как я всегда всех подозреваю во всех злочинах, потому что в суде не звучит, я уже договорила. говорила. Вот. Целый месяц он вел переговоры со сторонами. Что-то мне так показалось. Потому что то, что нету документов, он мог быстренько написать в суд сказать, нету документов. Но через переговоры со сторонами, возможно, даже с судом, но с судом не знаю, но со сторонами он явно идут переговоры, чтобы что-нибудь. И нужды в этой вот, чтобы брать э, э, эти самые данные у горсовета и через Суркана подавать в суд, это к чему кому это надо. Вот это телевомпоненту, Горсовет пусть предоставит эти документы. Есть эта схема или нет? Есть у них правоустанавливающие документы или нет? есть у них эта межа или нет. А вот это кругами ходить через Туркан, а потом деньги еще э, требовать или не требовать, не знаю. Или он благодарно с что-то хочет показать, все, что они 6 тысяч уже проплатили, что вот он что-то занимается. Но нужды в этом нет. Я настаиваю, прошу, или как это сказать, э, у горсовета предоставить эти документы. Те, что вы им сказали, вот у меня документ есть заседание предоставить суду эти же документы. А то, что я была в горячке 40 градусной, тут падала, э, вы должны были видеть и, и думать, что э, одно и то же я запросила. У меня в голове крутилось от горячки, поэтому я и запросила там и там, та, потому что знала, что Горосовет это дело такое попробование что-то выпросить. Я тоже, кстати, согласна доступу до публичной информации, подала им запрос. Ну, сейчас с собой у меня его нету. Но да мне ответили, у тебя касается третьей особы. Тоже злочинцы там они сидят. Кругом они злочинцы. Вот написано в суде, что тут злочинцы не должны быть. А как ты снешься, так только злочины. творят. Так и какая ваша думка? Ведьмова ты задала? Ведьмова. Моя думка ведьмова. Это мне нет нужды. Так, я как прошу представить мне сразу. Где цель плана? План за мной любви

Кончить. И в эксперт тоже написал, что еще в 97 году рекомендовать Бондарь, это была когда-то, сейчас она Белякова и Дмитриевой, заказать техническую документацию для выдачи государственного акта на право общей собственности на Землю. Это то, что я мне сейчас в 2013 году только выдал горсовет, что они оспаривали, и же утвердил, что я правильно мне горсовет выдал. Или еще в 1997 году было рекомендовано сделать эту документацию. Они с 1997 -го года все торгуются, не торгуются. И как хотите, я скажу, не знаю, кому подороже отдаться больше денег взять за вот это вот разрешение приватизировать почему они не делают 18 лет им уже есть возможность это делать это получается что то что они должны были еще 18 лет назад сделать как-то грубо говоря это сейчас хочет сделать цуркан почему цуркан у них подрядился что ли подрядчикам делать эти документы это они должны вот решение горсовета написано рекомендовать бонды гражданам заказывать техническую документацию, вот это даже где у меня только шкупка вот эта, да, положили где она, чтобы я уже ну, когда я закупнула не столько много всего. Девушка где она Нет. А, вот она. Вот она то же самое, она копируется, она уже сколько раз выложена в дело. Так, То представниківська питання. Тобто цього плану немає, ви не знаєте. А ні, я вам не заказувати. я ж кажу, де. до цього те, не докладно, ну, оскільки ця прив'язка до цієї точки саме у цьому рішенні. Якщо звичайно розроблятися ця технічна інформація, то це має бути відомо яким вирішувати. Може бути ще безперувати плану?

В принципе я, ну, не запрашиваю, однако, вот ну, все, что могу предоставить То есть, что будет, Можно то... и... вопрос Гарсии, вопрос к Совету, согласно 27 да. Заказывали или нет вот из, э, эти люди? Есть документация или меня? Ну, а я, я может это привезу. Вы должны ну, сам наш питание, по представнику на вы не знаете про наявность такого плана. Можно спросить кто вот у этих, пусть они ответят, заказывали они проекты документацию, пусть предъявят ее суду. Ну, сейчас суд за нас питание, представник на с приводу по питанию эксперта, у нас стало что -то. Я поддерживаю адвоката. Дело в том, что документы мне не заказывали. Это был только носил за собой рекомендательный характер. Поэтому Документы не заказывают. Все то есть. есть план, немало таких данных, что его нету, а только что Сейчас сказала что то, нет. Документы не заказывают. Пауза, едут, да. а в таком разе была еще не